Всем большой привет и добро пожаловать на мой канал. Сегодня я снимаю реакцию на трек Лиды «Кошка». Ай. Вообще, с Лидой у меня такие взаимоотношения интересные. Единственная реакция, которая у меня была на него снята давным-давно, это была реакция на песню «Цветы» с Моргенштерном, которую он мне заблокировал. Потом я испугалась и не стала на него делать реакции, но в итоге сделала все-таки реакцию на песню «Дурка». Потом я вовсе решила сделать реакцию на его альбом, который вышел полгода назад. Реакцию на его трек «Кошка». Посмотрим. Просто он реально вирусится в ТикТоке. Я не собираюсь делать прям на все треки Лиды реакции, но на некоторые выборочно да. А на его альбом вышла реакция, потому что меня подписчики попросили. Если бы не подписчики, я бы тоже, наверное, не снимала, потому что альбом очень длинный, большой, и это было тяжело. Вот, давайте послушаем трек «Кошка», на превьюшке «Собака». В общем, все по базе. Кошка ходит по заброшкам, потому что его нет ночи за кошкой. Baby, твоя кошка, меня тебя тоже. Сколько в твоих окнах все не похоже. Дай мне эти я ща в идеальном теле. Усика, ты просто перец, на лице хвостом расселась. Вид звезды мы ща побели, а эти кошечки модели. Я ща репанусь, как тень, стала, че они умеют. Каждый друг как брейкдаун, всем своим коктам. Бэтл кассиршу удар, она дает ведь у меня лапки. Я ее чмапки, на меня лапки. Без большой как траки, флаг высоко, пыль собаки. Я чешир стекал, собака Коко Шанель. Забери меня в свой космос, эта девочка-нянка. Том и Джерри гонка за мечтой, которой нет. Ведь в этом колесе я туда не копал, как стрей. Кошка, baby, твоя кошка ходит по заврушкам. За тобой шпионит ночью за окошком. Baby, твоя кошка, я от тебя тошно. Когда в твоих окнах. Помню, когда этот трек только вышел или когда был снипет, все гадали, кто же поет припев, кто же поет припев. Кто-то говорил, что это голос Лиды, переработанный искусственным интеллектом. Кто-то говорил, что это фиты с теми, с теми, с теми, с теми. На момент, пока я снимаю эту реакцию, уже всем известно, что это поет его жена. К сожалению, забыла имя. Лера, вот, да. По-моему, кстати, это именно Лера заблокировала видео. Либо Лера, либо Коля Ли, да. Короче, кто-то из них заблокировал один мой ролик. Я как бы не обижаюсь. Я потому что, наверное, поняла, почему это все-таки было заблокировано. Но мне грустно. На тот момент я очень обиделась, когда мне этот ролик заблокировали. А, Давайте, знаете, как я сделаю? Я сюда вставлю превьюшку этого ролика. Я в каком-то видео уже обещала сделать вот сюда, вот вставлю я прям. Просто, чтобы хотя бы вы увидели, что есть превьюшка, что это видео реально было. Я как бы зла не держу, но давайте, вот, но немножко переживаю, вдруг новые реакции Коля тоже заблокируют, будет не очень грустно, будет не очень приятно и очень грустно, вот так вот, да. Трек прикольный, мне нравится. 10 из 10, хороший трек, мне понравился. Круто звучит, прикольный, такой движушный, веселый, классный. Обложка классная, собачка. Это хороший трек, классный, мне нравится, не знаю, что про него сказать. И голос Леры очень красиво звучит, очень в тему. И, в принципе, их пара с Колей очень классная, очень прикольная, мне нравится. Я как бы не прям ярая фанатка конкретно Лиды, я далеко не все песни у него слушаю и не все знаю, но многое вижу по соцсетям, многое замечаю по каким-то... Я подписана на телеграм-канал и т.д. и т.п., поэтому, да. Вот такие дела. Все на этом. Всем спасибо за просмотр. Я не знаю, что сказать. Просто похвалила трек. На этом как бы хватит, да, моей похвалы. Я больше не знаю, что сказать. Плохого нечего сказать, хорошего уже сказала. На этом все. Всем спасибо, всем удачи и всем пока.